Привет всем, Арми! Празднование Нового года 2026 подарило нам один из тех моментов, которые навсегда останутся в нашей памяти – динамику отношений между Тэхёном и Чингуком. Чингук, удобно расположившись между ног Тэхёна, продемонстрировал естественность, которая красноречиво говорила об уровне доверия и комфорта между ними. Важно отметить, что Чингук ни разу не показал ни малейшего признака дискомфорта рядом с Тэхёном. Вместо этого его язык тела передавал чувство расслабленности и безопасности, что особенно важно по сравнению с другими взаимодействиями, которые мы наблюдали. Люди, которые пытались посеять сомнения в их отношениях, просто не понимали, что истинная связь проявляется в таких маленьких, повседневных деталях, а не в грандиозных или показных жестах. Самое прекрасное, что Тэхён проявил инициативу и попросил Чингука сесть напротив него. Этот жест продемонстрировал уважение и заботу, которые всегда характеризовали их отношения. Тэхён никогда не вторгался в личное пространство без согласия. Он всегда ожидал явных признаков взаимности, проявляя особую чуткость к потребностям и границам Чингука. Чингук же, напротив, чувствовал себя явно комфортно. Несмотря на неоднократные попытки Чимина уговорить его сесть рядом, Чингук предпочитает оставаться рядом с Тэхёном. Есть особенно показательный момент, когда Чимин настаивает, а Чингук просто игнорирует просьбу. Он сосредотачивает свое внимание и энергию на человеке, который его действительно интересует в данный момент. Этот ясный и обдуманный выбор многое говорит о его приоритетах и о том, где он действительно чувствует себя комфортно. Кульминация наступает, когда Джин, пытаясь оживить ситуацию, поднимает Чингука, и тот падает головой вниз на диван. Хотя он мог получить травму, к счастью, ничего серьезного не произошло, и в результате Чингук оказывается именно там, где хотел быть, между ног Тэхёна. Словно вселенная сговорилась, чтобы поместить их в это интимное положение, создав идеальный образ, который отражает суть их отношений – близость, доверие и ощутимую привязанность. Что действительно трогает в этом моменте, так это внимание Чингука к деталям. Он замечает, что положение ноги Тэхёна может быть неудобным, и без колебаний помогает ему поправить его, чтобы ему было удобнее. Именно этот спонтанный жест заботы и внимания отличает обычную дружбу от чего-то более глубокого. Именно такие детали заставляют многих чувствовать, что их отношения выходят за рамки обыденности. Невозможно не упомянуть, как Джин вмешался, чтобы подать Чингуку знак убрать руку с ноги Тэхёна. Подобные жесты стали обыденными, как будто постоянно существует беспокойство о контроле уровня близости между ними. Но примечательно то, что, несмотря на эти попытки ограничить эту близость, Тэхён и Чингук продолжают находить способы проявлять привязанность и заботу естественно и интуитивно. Их связь настолько сильна, что превосходит любые попытки контроля или цензуры. С Новым годом всех! Искренне желаю вам всем 2026 года, наполненного здоровьем, радостью, самое главное – любовью. Сегодня я хочу, чтобы мы начали этот Новый год с особой энергией, вспоминая и празднуя нашу любимую пару – Тэкук, потому что если есть два человека, которые заслуживают всего добра, что может предложить Вселенная, то это они. В следующем году я надеюсь, что Тэхён и Чингук обретут мир и свободу, чтобы сиять ярче, чем когда-либо, как в профессиональной деятельности, так и в личной жизни. И самое главное, пусть они смогут любить друг друга без страха и стеснения, потому что их любовь вдохновляет и глубоко трогает наше сердце. 2025 год станет незабываемым для тех из нас, кто внимательно следит за Тэхёном и Чингуком, потому что они подарили нам моменты, которые навсегда останутся в нашей памяти. Самым прекрасным было видеть их благополучное возвращение домой после завершения военной службы, ответственность, которую они несли со зрелостью и честью. Несмотря на физическую разлуку, каждый раз, когда мы видели их воссоединение, пусть даже на мгновение, казалось, что мир замирает на мгновение, напоминая нам об уникальности и особенности их отношений. Эти моменты не нуждались в словах, достаточно было просто увидеть их. Достаточно, чтобы понять, что между ними есть нечто большее, чем просто дружба. Детали, которыми Тэхён и Чингук делятся друг с другом на протяжении многих лет, это маленькие сокровища, которые говорят сами за себя. От их взглядов в интервью до спонтанных жестов, когда они вместе, все это отражает, насколько комфортно и счастливо они чувствуют себя рядом друг с другом. Это любовь, которая не ищется и не навязывается, она просто есть. И каждый раз, когда мы ее видим, она вызывает улыбку на наших лицах и согревает наше сердце.
Что делает связь Тэхёна такой особенной, так это ее непоколебимость. Ни расстояние, ни трудности не ослабили ее. Наоборот, каждое препятствие только укрепило ее. Во время службы в армии, несмотря на расстояние, они продемонстрировали, что их привязанность не знает границ и времени, как будто их души были связаны задолго до того, как их пути пересеклись, как будто им было суждено быть вместе. Именно это глубокое чувство заставляет нас верить, что, несмотря ни на что, они всегда будут друг у друга. Для Тэхёна Чингук самый драгоценный человек — исключение, которое делает все лучше. Для Чингука Тэхён — это убежище, безопасность и величайшая радость. Это видно в каждом жесте, каждом слове, в том, как сияют их глаза, когда они вместе. Им не нужно ничего доказывать миру, потому что их любовь сияет естественно, почти как волшебство. Это такая любовь, которая заставляет поверить, что сказки могут существовать в реальной жизни. Только в этом случае главными героями являются два необыкновенных мужчины, которые заслуживают всего счастья на свете. Быть фанатом Тэхёна не всегда легко, потому что иногда приходится защищать свои чувства перед людьми, которые не понимают этих особенных отношений, но каждая слеза и каждое усилие того стоят, потому что мы любим двух необыкновенных людей не только за их талант, но и за любовь, которую они олицетворяют. Видеть их счастливыми вместе – одна из величайших радостей, которые мы можем испытывать, и поэтому мы будем продолжать поддерживать их, несмотря ни на что. Тэхён и Чингук больше, чем просто пара. Они – пример верности, привязанности и преданности. Итак, в этом новом году давайте поднимем за них бокалы, давайте помолимся, чтобы их путь был полон успеха, но самое главное – моментов, которые наполнят их чувством удовлетворения и полноты. Пусть они и дальше будут светом друг для друга, пусть их любовь продолжает расти, и пусть однажды весь мир сможет открыто ее праздновать, потому что, если мы чему-то и научились у Тэкука, так это тому, что настоящая любовь не знает пола или правил, есть только сердце, бьющееся как одно целое. Связь между Тэхёном и Чингуком выходит за рамки очевидного. С тех пор, как они впервые вышли на сцену вместе, их действия говорили сами за себя. Дело не в продуманных действиях или обязательствах, это связь, которая течет естественно, как будто их тело и души точно знают, как найти друг друга среди хаоса. Взгляды, которыми они обмениваются, улыбки, которыми они делятся без причины, то, как они протягивают друг другу руку одним лишь жестом, все это делает их уникальными. Это не то, что Чингук делает с кем попало, и не то, что Тэхён повторяет с кем-либо еще. Это нечто уникальное для них, искра, которая вспыхивает только тогда, когда они вместе. Больше всего их поклонников привлекает подлинность их связи, в их взаимодействии нет ничего искусственного. Каждое объятие, каждая ласка, каждый момент вместе кажутся настоящими, как будто внешний мир перестает существовать, когда они рядом. Это любовь, которая не нуждается в ярлыках или оправданиях, она просто существует, и именно это, мои друзья, делает их таким источником вдохновения для многих. В мире, где все, кажется, создано для того, чтобы выставлять на показ, они доказывают, что самое ценное иногда скрыто в мельчайших деталях, в молчании, которое говорит о многом. Примечательно, что их отношения выдержали время и трудности, даже когда их разлучила военная служба, расстояние только укрепило то, что уже было, как будто их души были сотканы из одной нити еще до встречи, как будто судьба с самого начала решила, что их пути должны пересечься. Каждое препятствие лишь подтверждает, что их привязанность не знает границ, что, как бы далеко они ни находились друг от друга, всегда найдется что-то, что их объединит. Это глубокое, почти волшебное чувство, которое заставляет нас верить, что они будут вместе, несмотря ни на что. За эти годы Тэхён и Чингук показали себя общим убежищем, не стремящимся к вниманию публики. Когда один падает, другой рядом, не для того, чтобы поддержать, а чтобы молча сопровождать его, эта близость не нуждается в аплодисментах или внешнем подтверждении, она просто есть. В том, как они заботятся друг о друге, есть что-то невероятно сильное, в том, как каждый жест, кажется, проистекает из привязанности и привычки, как будто они делали это всю свою жизнь. Без преувеличения можно сказать, что их отношения – это пример того, что значит быть рядом с кем-то по-настоящему, без условий и ожиданий. Что делает Тэкука таким особенным, так это то, что они не пытаются быть кем-то другим, кроме самих себя. Нет притворства или долгих речей об их отношениях, что-то витает в воздухе, что-то видно в их глазах, что-то видно в том, как они двигаются друг вокруг друга. Это любовь, которой не нужно кричать, чтобы быть услышанной, ибо ее язык безмолвен, но силен, и именно это, мои дорогие друзья, делает их незабываемыми.
В мире, где все кажется мимолетным, они показывают, что некоторые вещи остаются вечными. Их отношения – это не мимолетная прихоть или мимолетная тенденция, это то, что росло вместе с ними, что развивалось, не теряя своей сути.